Всем привет! Опять нашел что-то доделать в этом автомобиле. У нас тут Mercedes кузов 212, а конкретнее будет идти речь о скрипе в салоне. Есть какой-то скрип, он появился еще не то что давно, но кое-какое время я уже его слышу. Он не постоянный, то есть временно появляется, и издает его именно эта зона, которая перед водителем под торпедой, то есть под щитком приборов. Как я прочитал и вроде бы, если правильно понял, проблема вот в этой распорке. То есть я ее уже снял, она здесь стоит, вот так, то есть отсюда до туда. И здесь, если она крепится жестко, то тут просто упирается вот в эти резинки. Я их уже однажды снял, вот так. Говорят, что эти резинки просыхают и уже со временем начинают издавать какие-то звуки. Новые такие резинки, оригинальные, они стоят недорого, штука 36 лей молдавских, то есть это где-то 2 евро за штуку. Нужны вам 2 штуки, потому что здесь их 2, а с правой стороны там распорки нету. Их нетрудно менять. Главное, что тут нужно сделать? Снять дворники, снять это жаба пластмассовая, и уже под ней можно легко снимать вот эту распорку. Сейчас ее поставим обратно, посмотрим, какой результат получится. Но в чем проблема? Что из-за того, что скрип не постоянный, результат мы не сразу сможем понять, если есть он или нет. Но кроме этого, я еще решил что-то еще сделать. На прошлом автомобиле очень сильно слышен был двигатель в салоне. Здесь его тоже слышно, но это дизель, иначе никак. На том автомобиле я решил эту проблему тем, что между торпедой и лобовым стеклом поставил другой уплотнитель. Вот здесь под лобовым стеклом на этом автомобиле тоже есть такая маленькая узкая щель. И я решил там поставить уплотнитель. Плюс ко всему, я думаю, не знаю, если есть смысл, можно поставить такой же уплотнитель и с внутренней стороны, то есть там, где торпеда соединяется с лобовым стеклом. Вот такой уплотнитель я решил поставить. То есть это больше можно его назвать как самодельный уплотнитель, потому что вот там поролон, то есть как сэндвич получается. Вот здесь поролон, кусок поролона жесткого такого, не слишком, но все равно жестче, чем обычный поролон. И вокруг него я наклеил антискрип. То есть все это хорошо сжимается и обратно все разжимается. Давайте посмотрим, что изменят все эти наши усилия. Ну что ж, где-то неделя прошла после того момента, как мы все это делали. Это из-за того, что я хотел проехать несколько километров, чтобы понять, какой реальный результат у нас получился. Так что момент истины. То, что мы делали с той распоркой, дала очень хороший результат. То есть того скрипа, который был под торпедой, его уже совсем не слышно. И я очень доволен этой работой. Никакого звука.
То есть, если у вас кузов играет, когда вывешивается по диагонали, то я рекомендую заменить эти резиновые шайбы на этой распорке. Но в остальном все, что я делал с антискрипом и все, что я заклеил там под торпедой и под нее, то это результата почти не дало. И я считаю, что заморачиваться этим не стоит. Теперь раздумываю, может снять всю торпеду и заклеить все под ней там шумоизоляцией, виброизоляцией, антискрипом. Но не знаю, если честно, хочу ли я этим заниматься. Вы пишите в комментарии, что вы думаете, стоит этого делать или нет. И подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем пока!